Друзья, здравствуйте, я с Украины, с Одессы, у нас идет война. Пусть Бог вас хранит, оберегает, пусть Бог благословит ваш дом, ваши семьи, чтобы ваши сердца, ваши дома всегда были открыты для Слова Божьего. Знаете, я хотела бы сегодня с вами поделиться очень интересными мыслями. Знаете, в 1974 году были в школах созданы кружки атеистические, на которых запрещалось Слово Божие. И знаете, что на которых этих кружках, то есть детей помладше их, знаете, как называли? Маленькими дьяволятами, а учеников уже постарше их называли уже слугами дьявола. И знаете, что таким образом, то есть вообще запрещалось Слово Божие, то есть запрещалось поклонение Богу, но то есть люди, да, то есть дети, они поклонялись в школах, поклонялись, то есть дьяволу. И знаете, что, то есть в школах была запрещена Библия, и знаете, что вот эти всякие атеистические учения, они внедрили, то есть и ложную информацию, то есть, да, что человек, то есть он не создан там создателем, да, то есть Богом, а то есть он создан, короче, какой-то обезьяной. Можно видеть, что сегодня так же само, то есть это изучается в биологии, к сожалению. И знаете, что для чего это все? То есть это через кто это делает? Это, во-первых, это делает сатана, да, то есть пропагандирует, то есть это ложь, да. Для чего? Во-первых, для того, чтобы я, так же самое, ну, то есть каждый человек, то есть с маленького возраста, то есть он не знал, то есть от кого вообще он сотворен, да, то есть кто его создатель. И знаете, что и от этого зависит, на самом деле, очень важно, да, кого мы, во-первых, слушаем, потому что, ну, то, что кого мы слушаем, да, и кого мы пускаем в свою жизнь, да, и какую, во-первых, мы информацию слушаем. Знаете, что если посмотреть, да, то большинство людей, то есть они сфокусированы на чем-то, на какой-то плоти, да, но знаете, что у меня мысль такая понравилась вообще и коснулась то, что Бог, Он не смотрит на нашу плоть, то есть, да, какая у меня там плоть, да, либо какое у меня тело, но Бог, Он всегда смотрит на мое сердце. То есть, и знаете, что я поняла для себя, что мне нужно очень важно, то есть вообще следить и вообще понимать, кого я слушаю, потому что от этого зависит, во-первых, моя жизнь и сейчас, и в дальнейшем. И знаете, что вообще нужно реально, особенно сейчас, так как много информации, да, что мы живем в век информации, очень много, то есть ложной информации, и нужно на самом деле анализировать, во-первых, и как бы следить, кого мы слушаем. Знаете, что как бы я вообще, ну, рекомендую, и я стараюсь, по крайней мере, слушать людей, у которых есть результат. Хочу сказать, слава Богу, в моей жизни есть такие люди, у которых есть результат в жизни. Это мои священники Станислав и Юлия Салтаненко. И знаете, что когда нету Слова Божьего, то тогда сатана, он, то есть, приходит, да, в мою жизнь, то есть он повреждает ум, то есть повреждение происходит ума. И знаете, что когда это происходит тогда, когда, то есть мы отодвигаем Слово Божие, да, и ставим на первое место все, что угодно, то есть, да, материальное что-то, но не Слово Божие, да, то есть и почему мир, почему сейчас война, и мир только становится с каждым днем все хуже из-за того, что человек, он просто отодвигает Бога, да, в сторону и ставит что-то, то есть выше, чем Бог. Но на самом деле выход — это только Иисус Христос и Слово Божье. Поэтому, драгоценные друзья, это видео я оставлю в описании ниже, переходите и смотрите. Будьте благословены. Аминь.